Что за отстой? Не могли нормальный турнир по контре устроить? Дарим локтями по гриндарам буржуйским. Алдын на 12. О, мам, мы на сцене, мы выиграли. Слышишь? Минусанули, гады. Сейчас их док с комаром сделают. Слушай, в этом Виртусе они вообще знают, что нам подсунули? Догоняем. Пульнем. Пулеметчик? А если у них там оружие? Слушай, а если ворота закрыты, как мы зайдем? На стволы не нарвемся? Приятного аппетита. Здорово, дядь Борь. Че, не заводится? Разогреем? Все. А сейчас все будет. Вы не могли бы прервать свой медовый час? Идем кофейку сварим. Слушай, а настоящий кокос тоже сладкий? Вдруг эти собаки пробуют. Расколят наши понты, зашмарят ниже плинтуса. Тренер, ты столько не утонул. Троих. Тостами пошел. Мы родителям скажем. Мама, я устраняю лидеров ОПГ. 150 до Бутова. Ну так. Бородатый-то мой. Ехали. Роллер из угла выскочил, чуть не убили. Студентам рухлить одну дают. Да мы сейчас все уберем. Дело сделано.